Подивіться, чи е, може бути до трійці закінчення бойових дій. Е, ну, трійця – це одне по суті із найважливіших християнських свят. Відзначається цього року, 8 червня 2025 року. От от, от. може от таке от бути: от? це реально Да. буде закінчення бойових дій Україні? Тут за да, закінчення бойових дій саме. Отак, питання. Это может быть, смотрите, здесь идет окончание. Либо мы тут видите, тут зависит от Может, давайте так. У меня показывала смена сезонов как вариант да. Mm -hmm. Здесь по-любому что-то. Это не значит, что это может быть полностью окончание. Нет. Но это, знаете, когда начало, конец одного цикла и начало другого, и вот это все вместе, оно дает возможность стабильности. То есть оно так и показывало, что какие-то события. Конец весны, начало лета, либо же конец лета, начало осени, вот здесь вот. То есть, ну да, мы приближаемся к каким-то судьбоносным событиям. Карта выбора, видите, карта выбора, то есть есть возможность, но тут все зависит от определенных сторон. будут дожимать их. Тут я так понимаю, что есть очень э, такой король, э, это, наверное, Патруша. Мне тяжело сказать, на картах не написано, та башня Кремля, которая, ну вот, э, ей, ему надо любым путем продолжать войну. И именно у него планы. У него планы сесть в кресло, да, вот у него планы такие, или же своего человека посадить все равно. Э, полностью все держать. И вот это э, такая кровавая личность э, <эн> беспринципная. Ну, он даже и похож на Кощея Бессмертного. У меня заставка была, у них одно лицо где-то похож. <эн> была новина, что Путин э, дав вказівку Министерству обороны визначити цели в Киеве для удару э, новой баллистической ракетой «Орешник». E, чи реальні це погрози? Чи ви бачите вот такий вот великий ну, удар по столице? я делала на «Орешник», я не вижу, чтобы... Давайте, действительно, «Орешником». По Киеву. По Киеву ударит Кремль. Орешником ударит по Киеву. Кремль. Действительно Орешником. Ну, какие-то сложности. То ли у них сложности. Нет. Но я не вижу, что именно Орешником. То, что опасность Киева идет, это правда. Но Орешником я не... Что ты с ним не так? Не знаю. Ну, балаканина, что? да, чтобы э, Они чтоб его запускали, кували, да, они его запускали, он там запускали. падал у них. Есть такая возможность, что они еще раз его могут запустить, но он там же у них и грохнется. Но я не вижу Орешника. То, что опасность идет, какая, ну, другая опасность, да, там, видите, нехорошие карты падают для Киева, нехорошие. Ну, будуть есть, бити дрони, шахи, ну, шахи, це шахи ракети. Да, ракети. Ракети йдуть. Так да, а. Ну, щоб прямо не вижу я. А Київській області? От ви бачите небезпеку удару, там, я не знаю, ракетами, там, великі жертви. Це також нам писали люди. Якийсь такий великий вибух на Київщині. No. Ну тут опас... euh, какие-то диверсии хотят, но тут работают. Тут как сразу карта пассива идет. <связывается> Надо провести диверсии. Так, сейчас еще раз. Опасность для. Целью является вода. но, ну, я так понимаю, водохранилище. ГЭС у Вышгороде. Все, что связано с водой. Опять та же цель. Целью является какие-то какие, -то, какие -то военные объекты, которые какая-то падла, слила, Ну вроде как, тут неизвестно, тут идет по дураку, то есть реально есть ли это uh -huh. там, то есть целью Киевская область остается. Китай сейчас uh -huh. намагается дожать Путина, что он пошел на перемирие, или Китай хочет э, перемирия, да? Перемирь, э, мира, короче, uh -huh. война, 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 мира хочет. Как можно быстрее, да, смотрите, как можно быстрее. Через какой-то промежуток времени, потому что у него какие-то другие планы. Он хочет, вот даже здесь, видите, он хочет использовать Россию, это уже не путь войны. Тут они провалились полностью. Здесь использование России в своих целях и руками России, достижение какого-то. Ну, то есть то, что Россия будет воевать с кем-то, да, еще с кем-то, но опять же то, кому он. Ну, кому вигідно? Тобто тут все вигада Китаю йде. В Китаї, от ви кажете, от є вже дійсно е, кандидат на е, те, щоб замінити Путіна? І хто це може бути? Це одна із башень Кремля. Чи це взагалі, ну вибачте, якийсь там представник Китаю? Ну Ні, там не представник. Там тяжело, звісно, по картам сказати. Ні, ну там, знаєте, ну, типу, умовно кажучи, народився в Росії, але вже там, ну, типу, схожий на Китайця. например, вот там я не знаю, чуть -чуть. У Китая есть, у Цзиньпина есть реальный кандидат президента России, реальный кандидат есть, есть, есть. Ну, Оливка. а этим кандидатам они вот почему-то в Кремле этим кандидатам ужасно недовольны. Ну, понятно, они я любому не будут довольны, потому что С Тобто з цим кандидатом, коли він становиться реальності, тобто, як всі отримують как бы, все, что он получает більше, ніж він навіть хотів. Ну, тобто, все влияние на ну, максимально будемо говорити так. Інша топ-тема, яка активно обговорювалася, це стосовно відставки голови Чечні Рамзана Кадирова. Була ж інформація, що Кадиров сказав. Я коротше подумаю стосовно свого майбутнього на посаді, це має вирішити всю головну командуючий Путін, як ми з ним рішимо, так все і буде. Давайте, отак: От останнім часом почали говорити, що в нього там великі проблеми зі здоров'ям, і зараз він це все підігрів. Це навмисно чи все таки дійсно? По що зі здоров'ям він хоче йти? У меня был расклад на эту тему, да. здесь немножко не так. То есть он не хочет уходить, но он понимает, что-то назревает да, в Кремле, что-то какие-то события грядут. И он не хочет, чтобы его отправили в отставку, понимаете? Чтобы его убрали, чтобы его... То есть он делает шаг вперед, что если такое произойдет, я вроде просился. Я вроде присылся. Я и на самом деле он тоже. У него действительно серьезные проблемы со здоровьем. Действительно. Действительно он хочет протянуть своего преемника этого Адама, по-моему, сына. Его да? сына, да. Ну ему да. 18 роков, в скільки? Ну вот этот, который бешеный до головы. Но это нереально. Ну, то есть там тоже на, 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 все, это намек. У него есть куда уехать, у него есть обратно, ну построенное там все. Но это намек на то, что все-таки в этом регионе что-то будет происходить. И здесь не только Чечня, я так понимаю, Дагестан, там уже тоже, смотрите, какие события. Если почитать их прессу, там и стреляют, там и прочее. Ну там движняк, да, там щитовый бывает. То есть, это идет намек на то, что. и тут замешана третья сторона. То есть, извне разжигает эта третья сторона. Ну, они как бы обвиняют в этом Эрдогана, возможно, доля правды в этом есть, поскольку на картах фамилии имя не пишется, кто это именно. То есть там все идет к тому, что там должно рвануть. Mm -hmm. Цикаво. Ну, есть там Кадыров не при смерти, вот а те, что знаете, там пишут. Но он, него, там вопрос стоит о том, действительно, у него проблемы серьезные со здоровьем. Вопрос, либо его, кто быстрее он уйдет сам, либо же кто-то уберет его. Потому что им очень недоволен какой-то король мечей. Это может быть ФСБ Патрушев, он изначально, да, его как бы у них конфронтация. Но ага. все-таки э, э, Кадыров был гарантом, там были договоренности, что Чечня будет, ну, он как бы держит ее под контролем. Кадыров сильно много знает про власть. А это еще один намек на то, что идет что-то с властью в России. Потому да. что те, которые много знают те им не нужны. А цел у Кадырова проблемы здесь с здоровьем через правильный порошок, Чи бухает просто. А в целом там у него же давно, там вообще с ним вообще, не там вообще мутки с ним. Вот я его называю фигурой под вопросом, потому что все-таки непонятно. Он у меня как бы должен уже и у... отойти. И судя по тому, Допустим. как некоторые говорят, как он выражается, это не стиль э, того Кадырова. Ну, фигура речи. Ну, фигура речи, Помните, дон-дон, ну и всякое такое, как mm -hmm. говорил тот Кадыров. Этот немножко говорит по-другому. Поэтому mm -hmm. тут возникают такие вопросы. Ну, вы знаете, я вообще не розумію, что Кадыров інколи не говорить. То щось вовше ну треба, я не знаю, може когось перекладача треба до нього, чи що чи може його навчити виразно розмовляти? Ну це просто це, це, це якийсь треш. Знаєте, як розумово відстали. Ну вибачте, ну чесно, от я ну не хочу нікого образити, бо пасі, але ну так розмовляє, що капець якийсь. Ми зараз підходимо до ще однієї важливої теми, яку я хочу підняти з вами в ефірі. Це те, що в Україні свої же люди наживаються на загиблих військових. Причому по чорному вчора було розслідування американського видання The Wall Street Journal про те, як незважаючи на шанобливе ставлення до загиблих на війні, а в Україні заробляють на них гроші. Корумповані наші чиновники. Про що йдеться? Деякі похоронні бюро. Платять чиновникам за отримання великих контрактів на перевезення або поховання загиблих військових за даними поліції, похоронні бюро завищують вартість надгробків і трун для солдатів. А різницю ділять з чиновниками. Тут пишуть, що проблема корупції, яка стосується поховання загиблих військових, відчувається по всій країні, там від одного кінця там міста, да там до іншого кінця там країни. І це величезна проблема зараз. Просто наживаються по чорному. Чи ви бачите, пані Лено, що ця проблема вирішиться, що на неї звернуть увагу наші правоохоронці? Ну, бо це просто капець. Там не просто деньги огромные, там ну, супер огромные деньги. Причем они думают, как бы еще так закрутить. Мало. Чтоб, ну вот видите, как будто, да, вот перед смертью не додышишься. Это я про этих, про хабарников этих, всех мастей они понимают конец, да, и вот больше, вот знаете, вот прямо еще больше, еще больше вырешится эта проблема. Угу. Все такое впечатление. Я сейчас посмотрю. Що тут прям сєп Так, да, Хто це кришує все-таки? Бо е, знаєте, чи не, всі в чи не може такого бути, що там одні, наприклад, правоохоронці це розслідують, а інша група правоохоронців це, вибачте, покриває. Ну я не кажу нічого тут такого, я нікого зараз конкретно саме не звинувачую по ну, прізвищах, так і є, але так і є. У нас ж з гральним бізнесом в Україні та сама історія, була і до війни, і зараз. Сейчас я, не, к сожалению, я сейчас э, не, ну, я не вижу, чтобы ее решили. Ну, так все будет продолжаться. Оно будет, смотрите, на, оно вроде как реша... вроде как говорят об этом, да, Толку вроде что-то будет. Но на самом деле здесь такие деньги, ну, крутятся, Но что. И здесь прямо цепочка, поняли? Вот цепочка, цепочка. Ну, это же жахливо. Бизнес на крови, бизнес на смертях. Да, да, это, это просто, ну, тут... ну, логично. Но никогда эти деньги им на пользу не пойдут. Вот, ну, не пойдут им. Это ну, настолько кощунственно, что они даже себе не представляют. Україна розглядає можливість відмови від долара США і більш тісної прив'язки своєї валюти до євро. Про це заявив голова Нацбанку. Пишний як це може пані Лано вплинути на доларові заощадження в людей? Таке було питання. Якщо Україна надкажеться. Ну нет, от доллара не откажется. Тут тоже, здесь опять какой-то момент. кажется, спекуляция ощущается такая. Манипуляция, манипуляция какая-то. Мы не можем отказаться от доллара. Иначе мы же... Тут взаимосвязь. Да, не сдаете, да, типа выстрелить себе в ногу, что называется. Да, не, не. Я смотрела, оно, вот оно сейчас... Э, как они его, это понятно, на мировом уровне он -то падает, оно будет меняться. То же самое евро они будут пытаться, поняли? Mm. Тут, тут надо, знаете, как яйца в разных корзинах держать, mm. потому что потом евро они могут точно так же, да, а доллар пойдет наверх. То есть тут оно будет... Опять очередная манипуляция, спекуляция может быть связанная с тем, чтобы... Почали здавати ці долари ну, в такому плані. Тут є обман, обман чіткої чот, води або живидіння в обман. Так що, коротше, пані ленко, порада така нашим людям, що, типу, ну, по, по різним цим корзинам розкладаємо. Да, по різним корзинам. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому подписывайтесь, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.